Немлите войны! Готовы с мы действом! Сделаю, яко наказ! Наказы сути исполняются уже! Наказ любый исполню! Вем долг свой! Тихо! Приказы новые будут сейчас! Печать заряжена есть! Печальники, спешите зело! Все приказы, но напряжь войны! Следуйте за пушками! Получим наказ сейчас, воины! Приуготовляйтесь! Наказ ваш исполнен будет! Оружие готово к брани! Ага, мой конь верный, нетерпелив есть! Копейщики, будьте храбры и готовы. Не влачите ноги, копейщики. Супостаты искусные суть! Лучники, надо бы на готовыми быть. Лучники, идем, ноги не влачим. Слушайте наказ, лучники, снаряжение берите и на... Ожидайте наказы наши, сделаю, яко накажете. Пустите меня набрать. Тихо, лучники, слушайте наказ. Лучники, за ближе. Тихо, лучники, слушайте наказ. Наказ, сии суть благи. Слушайте наказ, лучники! Внемлите, лучники! Приходят на место их! Движение есть! Ожидайте наказы наши, лу... Наказ исполни! Слушайте наказ с радостью! Ожидаем наказы! Ожидаем наказа! Слушайте все, но
вы наказы суть. Блюду, а еще построено будет исправно. Возведу все яко приказ, начну сие немедля. Пустите меня набрать. Ожидаю наказа посла. Наказывайте, сделаю все. Слушайте все, сейчас наказы будут. Часа накажете? Готово, есть к делу, но следую, куда наказано есть. Слушайте все, идем по спору все. Внимните, ожидайте наказа. Ворог порушает! Сложите наказ, лучники! Отправляйте меня на... Поразите противника! Ожидайте наказа, наши лучники! Батники на броню стремляются! Апрель, мыслите о части! Наказан! Готов! Орудие санкции готовы! С вами сражайтесь тесно! Пустите меня набрать! Что уничтожить? Исполняем! Внемлите! Ожидайте наказы! Стройте надобно. Слушайте все, новые наказы суть. Блюду, аще построено будет исправно. Есть сон, есть отдохновение. Есть отдохновение. Да, приказ есть. Внемлите, ожидайте наказы. Ладно, есть. Внемлите, ожидайте наказы. Будет для меня приказ. Готова служить. Готов, есть к делу новому. Часу накажете. Будет для меня приказ. Люблю, трудитесь в поле. Ору землю, хребет болит. Ору землю, воздух добрый полезен есть всегда. Возведу все, яко прикажете.
Буду, а еще построено будет исправно. Строить и надобно. Блюду, а еще построено будет исправно. Возведу все, як прикажете. Строить и надобно. Наказывайте, сделаю все. Строить и надобно. Наказывайте, сделаю все. Строить и надобно. Готова служить. Пойду, куда накажете. Ладно, сделано есть. Надолго удержится. Трот искусен есть. Готово к брани. Наказывайте. Отправляй тебя на брань. Наказы новые суть. Войны ожидает ли наказ ваш исполнен? Он зает нас! Наказы слушай, обрежь, мыслите о чести. Честь в повиновении есть. Повинуюсь, не прекословие. Приказ есть новый. А с войны новые наказы совести. Новые напряжь. Не бойтесь. Немедленно наказ исполнил. Повинуюсь с честью. Повинуюсь непрекословие. Слушайте наказ. Слушайте. Поражайте смело, копейщики доблестные. Анахи, суть набократия. Наступаем. Тихо. Приказы новые будут сейчас. Наказ там есть. Лучники, надо бы на готовыми выйти. Наказы слушайте. Все приказы новые. Сделано будет. Идите за орудием войны. Направь тебя на брат.
Наше дело правое есть. Обрежь, платники. Войны, исполню сие немедля. Несть сон, несть вдохновение. Кого стрелять? Укажите цель. На кого охотимся? Кого стрелять? Куда стрелу вонзить? Наказы судей исполняются уже. Ожидаю наказов и славы. Но готовы, если мы действовать. Войны, напряжь по скору. Ватники на брань устремляются. Ватники готовы к радиусу!
устремляются! Наше дело немедленно нас исполнил! Напряг, мыслите отчасти! Честь поминовения! Ожидаю наказов и слав. Отправляйте меня на брать. Вот он! Ратники на брать устремляются! Буду радоваться с вами, сражайте тесно! Ратники на брать! Буду радоваться с вами, сражайте тесно! Буду радоваться с вами, сражайте тесно! Не берите войны! Не ожидает, будете надобно снова войти. Готовы, есть к делу новому.
Ожидаю наказа прислать. Отправляй тебя на... Латники готовы к броне суть. Наказывайтесь честью, мужи смелее. La forza della macchina da guerra muscolita fece breccia nelle possenti mura esterne di Kazan. Ma la città aveva una difesa di riserva, una seconda cerchia di mura interne che separavano Ivan dalla guardia personale del campo. Буду радоваться с вами, сражайтесь тесно!